4, 5, 6, 7, 8. За каждым движением артистов тщательно следит режиссерская группа. О самых важных событиях Великой Отечественной расскажут за 2 часа. Задача непосильная, но с ней справляются, говорит музыкальный руководитель театрализованного представления Эсмира Гончарова. На реализацию идеи ушло 2 месяца. Репетиция сегодня началась с самого утра. Мы отразим и вклад ингушского народа в победу, в общую победу в нашу. А как именно вы отобразите? У нас есть прям целые номера, посвященные этому. Но, конечно же, это и Брестская крепость, история Брестской крепости. Я думаю, что каждому ингушу известна эта история. В мероприятии задействованы лучшие творческие коллективы не только нашей республики, но и Северного Кавказа и Южного федерального округа. Программа состоит из 2 частей – театрализованная и торжественная. Через современность, через современных авторов произведений, через современную хореографию, а также через народную хореографию мы сделали такой большой театрализованный спектакль, который затронет те самые моменты, горечь той войны, которая пришла на плечи наших людей. Работы по установке сцены, декораций и спецоборудования завершены. Само же мероприятие носит патриотический характер. Организаторы сделали акцент на таком важном понятии, как духовно-нравственные ценности народа. Очень важно, чтобы это мероприятие посетили в первую очередь наши молодые юноши, девушки, дети, которые являются продолжателями дела своих отцов, дедов, прадедов, которые сражались на фронтах Великой Отечественной войны. Праздничный концерт, приуроченный к 80-летию победы в Великой Отечественной войне, пройдет завтра на площади Алания в столице региона. Начало в 17:00. Вход свободный. Амина Зязикова, Султан Магушков, Магаз, 24.